где улетела? Так лови, вон муха полетела за мамой. Быстрее, лови ее, догоняй. Быстрее беги, быстрее. Муха, быстрее лови ее. Оп. Вот так по жопе мухи. Что за муха? Да, муху он поймала, муху. Опа. Это нам задело, да? О, что там? Что там? По жопе. Где жопа? Где жопа? Ну давай, что жопа? Жопу давай. Жопу давай. Давай жопу. Бабушке? Не, бабушка папе дает. Опа. Опа. Так самое главное, вот эти всякие слова, она... А Милену так не может. Мими. А, попа легче, знаешь? Мила можно сказать. Мила. Скажи, мама Таня. Где Таня? Где Таня? Таня где?